Всем привет, друзья! Сегодня у нас тема для тех, кто ходит иногда на работу, ну, либо в походы на рыбалку, на охоту. Очень нужная вещь в этих делах – это небольшой термос. Термос с термометром. Он даже пригодится тем, у кого нет термометра в доме. Можно померить температуру воздуха. Итак, ну вот в такой коробочке. Название вам ни о чем, в принципе, не скажет. Название может быть разным, другим. Сделано в Польше. Объем пол-литра, 500 миллилитров. И он, в принципе, производитель говорит, что вещь хорошая. Не знаю, как покажут все это дело в процессе работы. Держит, в принципе, достаточно долго. Но за 6 часов температура падает там, по-моему, до 65 градусов. То есть 65 градусов это достаточно горячий напиток. Ну, вам, в принципе, на весь день вам хватит, на полдня, скажем так, вашего рабочего дня. То есть поездка на работу какое-то время занимает, и, находясь на работе, вы там пообедаете, либо пополничаете с горячим напитком. Ну и также на рыбалке, на охоте, там, в течение 6 часов вы можете наслаждаться своим любимым горячим напитком, там, кофе, чай. Инструкция, в общем, как говорится, на отъебись. На многих языках, правда, но шрифт такой, что, при моем, в принципе, нормальном зрении я нифига не разбираюсь, не вижу, очень мелко. Ну и информации практически никакой нету. Там все, что вот на упаковке написано, там его вес 340 грамм, размеры, ну, диаметр, в смысле, и высота 23 сантиметра. Даже не указан объем, сколько миллилитров. Это я уже когда заказывал, тогда видел, что это пол-литра. Ни в инструкции, ни на коробке нету. Поляки, блин. Ладно, перейдем к делу. Инструкция пойдет на растопку, в камин, либо в мангал. Вот пленочкой запакован датчик температурный, ну, лейбл Рахи. Если можно, ладно, пленочку уже снимем, она ни к чему нам, потому что никуда мы его больше отсылать не будем, дарить никому не будем, будем пользоваться сами. Пленочка не нужна. Если пальчиком нажать на дисплей, то появится температура. Ну, не появляется, 22 градуса. Видите? Я не вижу, честно говоря, уже погас. Вот. 22. Сейчас температура воздуха, то есть можно использовать как термометр. Да, надо проводить пальчиком. Ну, научиться можно. Так, что мы тут имеем внутри? Ну, как обычно, прокладочка резиновая. Внутри ситечка. Достаточно мелкая. Чтобы, если заваривать чай. Ну, чай, он и в Африке чай. Я, в принципе, пью китайские чаи. Заказываю оттуда. Они нормальные. Я имею в виду листья нормальные, то есть там как бы завернутый в процессе изготовления чая, ферментация, он такой, как горошинка маленькая, когда разваривается, реально листик такой, ну, 3-5 сантиметров здоровый, не как в магазинах мусор, в принципе, продается, и вы его пьете. Ну вот мусор, да, может, в принципе, даже через такое ситечко просочиться, там пыль. Я пыль не покупаю и не пью. В принципе, даже кофе грубого помола через это ситечко не пройдет, потому что отверстия такие, наверное,
0,7 миллиметра, 0,6. Такие. Ну, как обычно, там все внутри. Пакетик для этого самого, для влаги. Давайте посмотрим температуру еще. Я тут немножко налил в термокружку кипяточка. Ну, уже не кипяточек, но тем не менее. Я думаю, хватит. Закрываем и померим температуру. О, 25 градусов. Немного поднялось, хотя, в принципе, кипяток. Ну, потому что я не полный налил. Сейчас мы его перевернем, чтобы жидкость на датчик попала. И померяем. 28. Показывает, нет вам? О, уже 30. 32. Пошел нагреваться. Ну, это естественно, потому что датчик-то не сразу в жидкость попадает. Он там, ну, имеет какое-то там расстояние, там, прокладки и так далее. То есть должно, в принципе, все нагреться. Что у нас на донышке выбито? Hand wash only. То есть заполнять, ну, в ручном режиме, как бы, ну, руками наливать, не используя никакие машинки и так далее. Do not microwave, не используют микроволновки. Stainless steel vacuum mug, нержавеющая сталь, ну, vacuum mug, как бы двойные стенки, в общем, отвакуумированная. Что-то я сомневаюсь, что он будет держать достаточно долго, потому что он тепленький стал. Значит, тепло все-таки уходит. Обманули поляки-то. Я посмотрю, как он будет держать. Налью утром кофейку. Я обычно на работу наливаю в 7 утра. Ну, где-то в 12 дня я пью кофеек. Посмотрим, сколько он будет держать. Потом я, ну, уже видео, когда смонтирую, я уже потом в описании добавлю, через сколько, ну, часов и какая температура у него осталась. Производитель, как я говорю, на сайте писал, что 6 часов 65 градусов. 4 часа, по-моему, там 75 градусов, 2 часа 85 градусов. Так, посмотрим. 69 температура. Вот. Видно вам? Блин, не видно. Быстро гаснет так, однозначно 70. Вот, видно, да. Так. Что я хотел еще сказать. Если он будет все-таки держать, вообще сейчас, блин, как бы холодненький. Не знаю, или солнышко кто-то нагрело, потому что он темненький. Что у него, блин, минус, в принципе? Минус то, что у него батарейки внутри. И их надо иногда менять. Информации никакой нету, ни на сайте производителя, нигде. Но порыскал по интернету. Там стоит обычная таблетка 3-вольтовая, 2032 наименование ее. Ее обычно хватает на 2-3 года при нечастом пользовании. Ну, так вот. Как она меняется, нужно снять вот этот ободок. Он плотно сидит. Ну, чтобы в тиски, как говорится, не зажимать термос. Что делают люди, которые с техникой на «ты»? Они либо охлаждают самое изделие, либо нагревают изделие, чтобы расчленить, как говорится, и вынуть туго сидящую деталь.
Можно полить кипятком, окунуть кипяток, либо в холодильник засунуть, в морозилку там на 5-10 минут. Если вы решитесь снимать вот эту часть и добираться до батарейки с помощью кипятка, рекомендую одеть пакетик сверху и потом поливать кипяточком. Потому что кто его знает, какие тут уплотнения, может быть, неплотные. И туда попадет влага. Соответственно, для электроники, для той же батарейки это будет не гуд. Поэтому одеваем пакетик сверху, поливаем из чайничка. Либо просто или опускаем одели пакет и опустили в кипяточек. Я попробую снять так. Уже 75 градусов было, как вы заметили раньше, меньше 72 было. 75 теперь. Достаточно плотно, да, сидит. Снимается в разных термосах по-разному. У меня, судя по тут стыку, это колечко снимается наверх. У некоторых вниз. То есть откручиваете крышку и тогда уже вниз опускаете. Сделаем перерыв, как говорится. Вы идете пить кофеек, чай, пиво, можно крепкие напитки. Я выключаю камеру, иду, ложу это дело в морозилку на 5 минут. Прихожу, включаю камеру, и мы продолжаем наше видео, чтобы делать два разных видео: обзор термоса и смену батарейки. Посмотрим, как это дело снимается и как там расположена батарейка. До встречи через несколько минут. Ну что, продолжим, господа. Принес я крышечку с морозилки. Не обязательно весь термос в морозилку кидать, достаточно крышки. Попробуем снимать. Надо немножко сделать, скажем так, горочку. И будем снимать. Потому что дисплей слегка выпуклый. Что-то пошло немножко. Плотненько сидит. Мучение еще то, скажу я вам. Так, господа, я уже хотел, в принципе, извиниться. Сказать не получилось. Потому что снять удалось только с помощью, сами знаете, какой матери. Я подложил вот такую пробочку вниз. Полотенце сверху на пробочку, чтобы как бы дисплей не царапался. И давил вниз. Колечко снялось. Оно металлическое. Вот почему мы используем способ расширения и сжатия. То есть либо в морозилку, я отнес, в принципе, на 5 минут, не на 5, там где-то 7 минут. Маловато. Надо, наверное, минут 20 какие держать. Либо использовать что-то горячее. Кипяток, что я говорил в начале видео, я думаю, вам не поможет. По крайней мере, мне. Не знаю, как у кого кольцо это сидит, но мне конкретно плотно сидело. Поэтому нагревать, если будете, то с помощью либо строительного фена, либо возьмете у жены, у подруги фен для волос. Как бы так. Снялось, в общем, колечко. Что у нас дальше? Дальше у нас снимается вот это стеклышко пластиковое. Сейчас я камеру увеличу. Так, вот я увеличил. Солнце отражается.
Тут у нас, так, где камера, есть такая выпуклость, вот видите, это кнопка включения, скажем так, покрыта, не знаю, чем-то там поролоном внутри, и сверху металлическая такая сеточка, то есть легкое прикосновение и дисплей включается. Сама электроника сидит на защелочках. Так, раз, два, две с боков и как бы по одной сверху. Просто подцепляем чем-нибудь. Я подцеплю ножичком. И поднимем электронику. Вот она поднимается. Вот. На проводках термодатчик. Видно, нет? Фокус. Вот. Термодатчик просто лежит там внутри, на пластике. И с обратной стороны у нас металлическая часть. Там на пластике лежит. Так что, когда обратно ставим термодатчик, просто выпрямляем проводок слегка. Ну и ложим туда, и все, он там касается. Батарейка вот. Плюс нарисован. Вынули, вставили другую. Батарейка 2032. Стандартная, в принципе, батарейка, широко используемая везде, во многих радиоустройствах, электронике. Вот так. Так что собираю назад проводок термопара, скажем так. Не знаю, сейчас в современных школах учат или нет. Мы на физике изучали термопару. Два проводка, здесь они в конце сварены специально, и можно измерять температуру и напряжение в разных частях. В смысле, частях изделия какого-нибудь. Так, вставляю. Термопара должна касаться крышечки внутри. Потому что если вы просто вставите, она будет не касаться, вы ее потом никак не сделаете, чтобы она касалась. Так, по-моему, защелки встала. Сейчас я посмотрю поближе. Да, захлопнулась. Все хорошо. Самое интересное у датчика, когда низкая температура, самая вот эта капелька там, видите, наверное. Так, фокус, где фокус? Капелька горит зеленым. Когда температура выше, она переходит, в другой цвет. Желтый, оранжевый и потом красный, когда горячая. Так, сейчас я проверю, термопар касается. Можно подвинуть слегка ножичком. По центру сделаю. Потому что если касаться не будет, она будет висеть в воздухе и будет измерять температуру воздуха. А нам нужно, чтобы она измеряла температуру жидкости. То есть температуру вот этой крышечки, в принципе, она мерит. Ну вот, как бы да. Нет, я лучше ее поправлю. Надо слегка больше изогнуть. Так, вставляю. Сори, что вам не видно. Ну уж как есть. Все, защелкнулось. Есть. Теперь что я сделаю? Чтобы не мучиться больше в следующий раз. Надеюсь, что это не скоро произойдет. Там, через года два. Ну или через год. Как пойдет, я довольно часто пользуюсь термосом. Не только в холодное время года, но и в теплое время года. Просто на работу кофе беру. Я это дело смажу силикончиком.
Есть у меня вот такой силикончик. Я его беру на рыбалку, смазываю свое удилище. Ну, рыбаки знают, что когда оставляешь одну часть удилища в другое, ну, как бы состыковываешь, то потом тяжело вынуть. Лучше это дело смазать силикончиком. Вот вторая напасть. Так, чуть-чуть силикончика. Промажу я внутри колечко металлическое. Оно легко, во-первых, оденется, и потом будет также, по крайней мере, легче будет сползать. Ну, у кого такого силикона нет, может в любом автомагазине пойти купить спрей силиконовый и побрызгать. Ну, или просто в аптеке вазелин купить. Так, не смешно, да? Ладно, так, пальчики вытрем. Силикон убираем. Так, это нам не надо уже. Ну и все, одеваем крышечку. Натягиваем, вернее. Желательно ровненько. На ровную поверхность поставить. И ровненько. Вот так будет виднее вам. И ровненько прижимаем. Пошло, как говорится. Ну и в чем мой косяк, знаете? Подсказываю. Забыл стеклышко вставить. Начнем все сначала. О, бог мой. Что ж так? Ну, извините, видео будет длинным. Разбираю. Господа, силикон творит чудеса. Снялось достаточно быстро, легко. Так. Назад ставим. Все. Ставим датчик. Распрямляем термопару. Вставляем. О, защелкнулось, вы слышали? Так, проверяем термопару, как она там сидит. Берем стеклышко, не забываем. Так. Нет, его надо положить вовнутрь крышечки. Пальчики желательно там не оставляем свои, иначе будут отпечатки пальцев. Так, видите, не видите. И одеваем. В ладонях легко сжимается, в принципе. Силикон все-таки творит чудеса. Так, почти прижалось. Теперь нам поможет полотенчик. Все, почти. Проверяем. Нет, еще не совсем села. Зажимаем. Ну да все. Отлично. Фу, господа, я ж вспотел. Так что берите на заметку. Холодильник минут на 20, на 30. И силикон. Снимаете, меняете батарейку, смазываете силиконом, одеваете. Вот температуру можно померить. Но сейчас солнышко, жарко. 36 градусов показывает. Не знаю, видите вы или нет.
36. Так, где мой фокус-то? Сейчас я камеру уменьшу. Так, сколько у нас тут показывает на солнышке-то? 36 градусов. Гаснет-то быстро, как... Да, 37. Оба. Ну что, господа, честно говоря, я устал. Не знаю, как вы. Ну что, я, по крайней мере, буду сам знать, как тяжело все это дело снимается. Ну и как вообще снимается. Ну и вы тоже, естественно, будете знать. В общем, если купите такой термос, милости просим на мой канал посмотреть его устройство, замену батарейки и так далее. Повторяю, что потом, как только попользуюсь я им, тут несколько дней на работу возьму кофеек, замерю режим работы, там через 2, 4, 6 часов, сколько температура будет показывать, и напишу в описании к видео. Так что не задаем вопросы в комментарии, а просто идем в описание и смотрим. Ну и все, как обычно. Всем удачи, всем хорошего дня. Кому понравилось, пальцы вверх ставим, подписываемся, колокольчик нажимаем, чтобы не пропустить интересные видео. Пока.